общения зверей. Ой, ой, ой. Вот тут тигр наш. А вот кое-кто фырчащий хомяк. Сегодня у нас особо фырчит. Что там фырчит? А что вот это такое? Может, он переел этих тряпок? Может, он попить надо? Видишь, какой он подозрительный. Так, коту его не пускай. Подозрительный какой-то хомяк вообще. Иди. Наверное, эти сладенькие. Он там облизывает, да? Просто нож. Ой, сладенький. Там же урбеч был. Вкусно. Сладенький. Ой, маленький. Рука устала. Что у нас? Я не знаю, может аллергия на что. Подозрительный какой-то. Подозрительный. Видишь, он все умывается, да, может, Он действительно. всегда умывается. Он так часто не умывается. Наверное, нос чешется. Маленький, может, что-то наелся. Что-то в нос попало. Как-то убери его, убери. Очень маленький. Что-то там в носу мой. Надо ему, может, Он водички. слишком маленький, на что значит. Он прямо чихает. Ну, водичку налить, да? Ты водичку налей. Ты можешь налить? Ну ладно.